Пылающие автостоянки на юге Москвы сегодня не давали спать жителям Северного Бутова. Этой ночью поджигатели уничтожили там больше десятка машин. Ущерб до сих пор уточняют. Сгорели автомобили во дворах на улицах Куликовская, Знаменские мосты и на бульваре Дмитрия Донского. А уже ночью на интернет-блогах появились фотографии того, как это было. Очевидцу удалось сделать несколько снимков из окна своей квартиры. Среди сгоревших машин джип Grand Cherokee стоимостью более 50 тысяч долларов. Общее число пострадавших автомобилей, по некоторым данным, достигает 14. Вначале вот эта машина начала гореть, а ветер, так как ветер туда был, да, и потом вот это загорелось. Если бы сразу водители подошли, они успели бы отогнать. По горячим следам милиция задержала двух подростков из Калининграда. В настоящее время они дают показания. Уголовное дело возбуждено по статье «Умышленные повреждения или уничтожение чужого имущества из хулиганских побуждений».